Всем привет, с вами JFish01. Сегодня я покажу, как сделать вот такой вот механизм камин. Вот. Для этого нам понадобится любой блок. И возьмем еще. Липкий поршень, факел, редстоун, повторитель, естественно, адский камень. Так, все. Нет. Делаем вот такое окошко. 2 блока копаем, ставим поршень, камень. Отсчитываем 3 блока, на 4-м ставим поршень, 2 блока, копаем ямку, ставим факел. Так, вначале здесь факел, блок и факел. Получается вот такая конструкция. Так, далее сюда редстоун ведем. Так. Потом поршень. Так, нам надо еще раздатчик взять. И шары. Такие, огненный шар. Ставим сюда репитер без задержки, раздатчик, блок. И сюда шары. Теперь блок и блок. Проводим здесь редстоуном. Вот так вот. Все. Теперь берем кнопку, ставим, нажимаем. Все. Камин готов. Еще раз нажимаем. Все. С вами был JFish. Всем пока. Ставьте пальцы вверх.